Предупреждение Таро истины. Человеку, который с открытым сердцем делился с окружающими как своими радостями, так и своими кризисными моментами, потерями и печалями. Здесь вам говорят, иногда лучше помолчать, не открывать свое сердце людям, не рассказывать им о своих радостях и о своих горестях, о своих бедах, о своих потерях и разочарованиях. Так вы установите здоровые границы вашего личного пространства и не дадите влиять на вашу судьбу чужим пересудом, взглядом. И тогда у вас произойдет резкий скачок, резкие перемены, рывок прям заметный будет в судьбе. Скажу такой рывок, как сегодня лег нищим, завтра проснулся богатым, миллионером. Вот такой же будет быстрый скачок по судьбе. Ваше счастливое и радостное будущее, где все мечты и желания будут сбываться, где будущее будет наполнено счастьем, гармонией и спокойствием. Вот такое предупреждение.